Кратенько скажу сразу. Если микрофон басит, надо впердолить этот шланг ионный в заднюю часть вашего персонального ПК. Компа, да. Вот. В другое гнездо, короче, воткнуть. Найти там другое. Вот. Разберетесь. Техника разная, у всех может быть отличаться. Может быть плохо шнур вставлен. Вот. Настройки, ну, в принципе, много видео однообразных по настройке микрофона. Все так же сделано. Но вот в банде надо было все-таки еще в настройках тут сделать, микрофон выставить. Стоял 1.7 и звук не записывался с микрофона. Так что вот такая какаха. Фрапса, да, она пишет нормально, все зашибись. Здесь надо было все-таки выставлять. Вот, когда переднее гнездо ставишь, там басит. Вот так вот, да. Тык. То есть с этим хрен знает как бороться. Еще гнездо, видимо, такое херовое, что ли. Или что. Сзади впердолил, но ни шума, ни этого. Все фурычит замечательно. На других наушниках, как бы они были дешевле этих, гораздо дешевле. Служили довольно долго. Лет 7. Ну, 5-7 так где-то. Фурыкали они с первого гнезда. Тоже тут на этом новом ПК. Ну, зависимо от игры. Вот. Новый микрофон тут не фурычит почему-то. Ни хрена. Пока в заднюю часть не впердолишь, только там и дружит. Настройки, конечно, можно вот так вот выбирать, либо через меню там какие-то эти геморройные. Правой кнопкой на ярлык щелкаете. Звуковые устройства, к примеру. Лишнее можно отключить ни к чему. То есть отключено, включить мана. Так. Этот, если вынимаешь наушники, то работают динамики у монитора. Тык-тыдык-тыдык. Кратенько, я особо в этом не шарю. Так примерно, как избавиться от этой проблемы басятины. Потому что задалбало. На другом компе помогало стереомикшер включить, вырубить микрофон какого-то фига, включить линейный, воткнуть туда. Там работало. Здесь на этом компе не работает, если сюда втыкаешь микрофон. Какой ты гемор, блядь. Ты что, запись, вот он. Свойства. Улучшения только такие. Формирование, давление эхо начинает тоже, может басить, ухудшать. То говорят, улучшайте где там вот эту фигню, зависит от микрофона. У многих ответ, если у вас ничего не получается, зависит от микрофона, наушников. Ага, сейчас, блядь. Вставил другое гнездо и все фурычит замечательно. Вот. 44 на старом прекрасно писалось, блин. 48 тоже. Здесь же 96-190 дает уже шума какие-то, хрипения, трещания, пердение, блядь, какое-то. 48 или это выставляешь и нормально. Драйвера, конечно, желательно обновить. Мне не надо, все фурычит. Да, на старом компе через линейный вход работало лучше через другое гнездо. Хотя и переднее на третьем работало хорошо. Вот, здесь же, я не знаю, что за гемор такой. Стерео включаешь, не включаешь, без толку. На другом включал стереомикшер, так лучше запись шла, все восстанавливалось, прекрасно фурычило. Можно на сотку, можно поменьше чуть-чуть. Бывает в каких-то разных играх это помогает уменьшить шум там какой-то. Вот. В 30 дБ ставил, тоже хрипение небольшое появляется, но более четко слышно, особенно если там стрельба какая-то в играх. Ну и в игре надо звук тогда уменьшать, тогда будет лучше слышно. Звуковой эффект тут не влияет почему-то, на другом компе влиял.
То есть какую-нибудь херню это выставить. Ну да, будет вот здесь вот это повлияет еще эффект, да. Но вот эти почему-то нифига. В каких-то играх помогало тон компенсацию включить, либо выключить. Везде по-разному. Фиг пойми чё. Под каждую фигулину надо крутить другую мандовину. По идее, на поп, на усиление голоса, как бы менее басовитую фигню ставить, тогда шиканье больше появится. Ну, так, фурычит там в меру. Ну, если у кого-то сказать, конечно, надо вот здесь похалтурить. Или, к примеру, выставить этот эквалайзер. Где ты, гад, есть-то? Чтобы вот эту часть снизить на минимал. Тогда меньше басить будет. Кому-то это помогало. Открыть микшер громкости. Можно тут как бы появляется запущенное приложение, там программы. Вот игра, к примеру, там если слишком громко, она там в меню не убавляется или недостаточно убавляется как-то, то вот тут можно снизить и все, как вот это, к примеру, и все сделать, как вам надо. Бывает, что динамики немножко пониже поставишь, уже лучше, уже и шикания нету, или гудения какого-то, басовитости этой. Ну, надо ковыряться, конечно. Так, в общем-то, стандартные настройки всегда стоят, без всяких извращений. Там. Ну и пару примеров, как было. Где-то лучше, где-то хуже. Как бы друг за другом покажу чуть-чуть отрывочками. Никто не появляется. Летят. Да, пулек-то и нема. Жопа-то этот, не знаю, трещание какое-то в этой игре, блин, непонятно. Настройки бесполезно мучить. Короче, пушки тут довольно слабые. Врагов до хера мутантов, таких чудовищ, блядь, которые просто, не знаю, некоторых просто надо 300-500 патрон садить. Появляться. Во, бля. Вот такие дела. И выбегает отсюда. Это без улучшений, изменений этой хероты. Так. Вот это прикольное снайперскими ТСДшными патронами долбит. Мачете зашибись долбит. Буквально даже очень мощных врагов. Ну, чудищ этих. Там 1-3-4 удара, и тут точно. Ой, нехорошее это дело. Никакого приварка. Нет, долбит, там замочишь несколько врагов, получаешь какой-то удар, что ли, какой-то хреновина вообще. Видимо, надо пройти игру, чтобы получить в конце концов. Нормально, все слышно, сейчас будем гасить этих монстров. Гаси зомби, блядь. Нахрен. Ох, нет, ну чё делал?